Здравствуйте, в студии Маргарита Исакова и в эфире новости. Экосистемы Земли в трудном положении. С каждым годом климатические изменения затрагивают все больше областей. Пластиковый мусор нашли уже даже в Марианской впадине. Модная индустрия несет ответственность за 20% загрязнения пресной воды. Также парниковых газов при производстве одежды выделяется больше, чем от всех самолетов и пароходов. Но каждый из нас может стать ответственным потребителем. Сегодня в рубрике «Погода и мода» мы поговорим об экологической обуви, в которой используется только натуральное сырье. Одна из португальских марок к производству обуви подходит очень скрупулезно. Для каждой пары подбираются свои материалы. Подошва из переработанной резины с добавлением растительных волокон, внутренняя стелька из пробки, а подкладка и верх из растительных полимеров. Интересная находка обувного бренда – это материя, похожая на кожу. Она производится из волокон в ананасовых листьях. Другая разработка – материал из перемолотого известняка, который используют для укрепления каблуков. Марка выпускает все, от классических лоферов до сандалий, поэтому каждый покупатель найдет обувь себе по душе. Бразильский предприниматель занимается разработками новых тканей. В своем производстве он использует органический шелк, переработанный хлопок и полиэстер. Также он нашел отличный заменитель кожи, который не требует выделки опасными химикатами. Это шкура амазонской арапаймы, которая напоминает кожу крокодила, но сама по себе намного мягче, и лососевая кожа, которая похожа на змеиную. А холщовые кеды из джуты и других растительных волокон не красят, поэтому они сохраняют натуральный бежевый оттенок. И, кстати, дома можно шить не только красивые вещи, но и сделать стильную обувь. Как раз отличным материалом будет джутовая ткань. Из нее можно сделать отличные шлепки. Канадская марка производит полиэстер из переработанных пластиковых бутылок. А недавно начала использовать старые велосипедные шины для создания подошв. Бренд в основном выпускает сумки и другие аксессуары. Обувная линейка у них совсем небольшая, но примечательная. Тут есть и слипоны необычного кроя, и Челси на трактовой подошве. Будьте не только модными, но и экологичными. С вами была Маргарита Исакова. Подписывайтесь на наш YouTube-канал, пишите в комментариях, как вы относитесь к эко-моде, следите за нашими новыми выпусками. До встречи!